А на Первомайском бульваре от ветра пострадало другое новогоднее украшение. Металлическая елка с гирляндой оказалась на земле. Стихия прошлась и по спальным районам. На Соколе без крыши осталась остановка. Эти кадры снял местный житель. На них видно, как навес болтается на каркасе. Впрочем, это не единственные повреждения, причиненные городу стихией. А в МЧС предупреждают, что вслед за сильным ветром в регион придут и не менее сильные осадки в виде дождя и мокрого снега. Возможны обрывы на ЛЭП и линиях связи.